Футбольное поле, так называемое. Собака без поводка, без намордника. Осталось только, чтобы собака напала. Так, ну там я не проеду. Да, и вот плитка разобрана, кстати. Бой отбрасывали в обратку, а целые забирали. Да, наши люди нигде не пропадут. Металлическая конструкция. А ну зайдем в середину. Угу. Ага. Швеллера поотрезали. На металл, наверное. Не знаю. Как всегда в таких местах мусора полным-полно. Металла снаружи кирпичом обложен. Тоже какая-то площадка. Что-то тут было. Только что история умалчивает. Что-то и полили, что-то горело. Пепла куча. Тут, наверное, скорее всего, какой-то аттракцион был. Что-то мне так кажется. Или мне кто-то говорил, что тут были карусели всякие. В общем, что-то было. Кто знает, пишите в комментариях. Не забывайте просвещать меня для остальных. Так, поехали дальше. Тут вообще плитку уже разобрали. Я так думаю, тут раньше и скамейки были вдоль.
Так, ну это уже выезд. В тот раз я заходил в середину. Это, как оказался, туалет. Даже возле него убрали. Так, ну туда идет опять-таки пруд. Тут тоже прибрали. Да, вот здесь, кто помнит, все было заросшее. Здесь все было в кустах. Смотрите, как прибрали. Еще просто не убрали то, что порезали. Но если оно уберется, вот листва сухая. Тут, в принципе, будет выглядеть намного лучше, чем было. Ну, фонари, я думаю, никто не будет устанавливать. Может быть, какие-нибудь другие поставят. Эти тумбы уберут металлические. Да, ну это мы уже выезжаем на улицу Кирова. Тут сейчас я развернусь и поеду в обратную сторону. Опа! Ох, с ветерком и с музыкой. Да, вода, конечно, грязная. И там что-то плавает. Да, припоминаю, в том году вода была вот до сих. Да, в этом
уровень воды на полметра где-то упал. Утки плавают, ну куда же? Куда же без них? Без уток. Что, немного посижу здесь, помечтаю. Собака ко мне пришла. Да, собака, молодая собака. Эх, ты собака. Не знаю, я там... У меня вроде там что-то оставалось. Где-то что-то. А ну иди сюда. Это хлеб. Но он должен быть вкусный. Ну. Что не? Походу не голодная, да? Угу. Вот так вот. Я думал, ты будешь есть, а ты не хочешь. Ну что-то вроде. Кушай, кушай. У меня другого ничего нет. Вот в грязи обвалял. Как тебя там, рыжик? О, еще один рыжик. Давай тебя поглажу. Хочешь, тебя поглажу? Так, ладно, надо ехать домой. Неплохая прогулка получилась. Следить за утками. Думает, вот бы одну споймать, да здесь бы, а. Одна утка, короче, подплыла. Ну, тут она рядышком была. Нырнула, а выплыла через метров 5. То бишь под водой проплыла метров 5 и вынырнула. Ну, такие вот утки уникальные. В поисках рыбы, наверное. Все, иди, у меня больше ничего нет. Оу! Ты чё? Эу, собака! Ты хоть там живая? А где он? Что так? Я не понял. Он, наверное, думал, что это не вода или чего. А где он делся? Собака? Я не пойму, где ты, собака? Вы его видите? Потому что я его не вижу. Ты дурачок. Чё ты нырнул? А? Я просто не пойму, как он теперь оттуда вылезет. Как его спасти? На, иди сюда, на. На. Да ты ж оттуда не вылезешь, ты. Дурачок. И он начал скулить. Походу он сам в шоке. Ты где? На. Тебя надо как-то вытащить. Ага. Все, сам вылез. Собака, ну ты юмористка. Ну, зачем ты прыгнул, а? Зачем ты прыгнул? Ай. Какие мощные болты, видали? Непонятная конструкция.
Может, когда-то перекрывали. Просто думаю обратно, наверное, поеду обратно через парк. Думаю поехать прямо, выехать в поселок. Какая-то, поедем сюда. Да, тут уже плитки нету. Все разобрали подчистую. Ни одной. Да, в принципе, поедем по той же дороге, по которой ехали сюда. Сюда ехал, были спуски сплошные. Домой подъемы. Будем пешочком. Тут вообще непонятно, что творится. Попилено, поломано. Сколько дров халявных. Я что-то уже идти устал. Не то что ехать. Знакомая школа. А вам она знакомая? Если нет, смотрим видео. Оставляю подсказку.